Исторически русские бани делались в первую очередь с кирпичными печами, которые топились либо по серому, когда огонь проходил через раскаленные камни и на них затем поддавали, либо по черному, когда существовала большая каменная кладка, которая нагревалась прямым огнем, и без дымохода прямо через окно дымовые газы выходили на улицу. Такой способ эксплуатации приводил к тому, что режим такой бани становился особенным. В первую очередь это не очень высокая температура и мягкое приятное тепло, которое идет от кирпича. Создавался эффект высокой влажности, как правило 60%. То есть в современной культуре русская баня – это температурно-влажностный режим, который составляет 60 градусов тепла и 60% влажности. Считается, что такой режим наиболее благоприятен для вашего организма и его оздоровления.